Темно было и в международном аэропорту канадского Галифакса, но уже по другим причинам. Там сегодня совершил аварийную посадку самолет авиакомпании Air Canada. К счастью, никто не пострадал. Лайнер выкатился за пределы взлетно-посадочной полосы и задел линии электропередачи. В итоге весь аэропорт остался без света. Причиной неудачной посадки могли стать плохие погодные условия. В городе на Атлантическом побережье уже несколько дней идут мощные снегопады.